давайте интервью, давайте, давайте интервью. Не, она закончила, она У нас уже сезон, когда она заканчивается? А что, мы крылы его обслуживаем. Ну, я хочу сказать, что мы долго к этому шли. Это была всегда забота городской власти, города. Ежегодно мы содержали здесь людей, спасателей, службы. И нам это год обходилось где-то 120-130 тысяч бюджетных денег. Сейчас, можно сказать, что нам повезло, к нам обратились службы МЧС Украины о том, чтобы создать в городе такую станцию, которая будет работать круглый год. Они имеют свои функции определенные. И этим самым мы освобождаем наши службы, освобождаем как бы бюджетные деньги. Безусловно, мы будем способствовать, будем всячески помогать в развитии этой станции, будем расширяться. И мы рады того, что из четырех станций, которые будут сегодня в Одесской области, мы первые, как бы первопроходцы. Есть еще нам над чем работать. И втором, это, второй этап, я думаю, что будет это строительство причала. Мы хотим, чтобы здесь э, принимали участие как бы, наши местные рыбаки, которые получают разрешение выхода в море, и причал, который будет э, давать возможность здесь причаливать каким-то судном, э, прогулочным катерам, э, которые будут ходить по Черному морю и так дальше. Это тоже даст возможность нашим туристам, уходить какие-то не круизы а туристические поездки. Поэтому перспектива еще есть, это очень важно. Я считаю, что это только начало. Я очень благодарен службам и и области, и нашим, нашего города. За, за столь короткое время они провели большую работу. Поэтому мы первые, скажем, в Одесской области, которые открыли эту станцию. Заместитель начальника главного управления, э, если можно так, э, службы гражданской защиты в Одесской области. По вопросам реагирования полковник Губаев Виктор Викторович. Ну, э, на сегодняшний день э, как э, руководством главного управления, так и руководством нашей э, службы очень... Э, Возникла проблемная ситуация, и она на сегодняшний день э, ухудшается в плане гибели людей на водных объектах. Поэтому с целью э, э, своевременного реагирования и оказания помощи людям э, сейчас внедряется программа по созданию спасательных станций э, на территории Одесской области в соответствии с распоряжением головы нашей службы, в соответствии с решением руководства главного управления, для того, чтобы э, своевременно можно было реагировать на все виды чрезвычайной ситуации, которые э, могут случиться на э, водном пространстве Одесской области. Вот первая из э, станций, которая на сегодняшний день э, сегодня принята э, в работу, это спасательная станция э, в городе Южном. Значит, э, сюда... Согласно э, орштатных изменений, которые пришли э, в главном управлении, значит, э, выделено э, определенное количество людей. Здесь будет находиться 7 человек обслуживающего персонала. Это матросы, спасатели и водолазы, которые будут круглосуточно, а в дальнейшем они перейдут и на круглогодичный режим несения службы. Для этого здесь оборудованы ряд помещений, которые, хочется отдельно сказать, слова благодарности это местным органам самоуправления, в лице мэра города, заместителей, которые тоже с должным образом отреагировали на э, эту проблематику. И э, сказать большое спасибо, что они действительно приложили здесь немало усилий и э, организовали выделение территорий. Также с их помощью было организовано и э, строительство данных сооружений для того, чтобы спасательная станция могла в полным образом э, выполнять те задачи, которые на нее возложены. А также были созданы минимальные условия для несения службы нашего личного состава. Значит, здесь будут находиться спасатели аттестованные которые э, э, входят в состав аварийно-спасательного отряда Главного управления э, ДСНС Украины в Одесской области. Значит, э, здесь присутствует также и начальник аварийно-спасательного нашего отряда, э, который сегодня, в принципе, и передали мы сюда э, наш катер ЮМС-600, э, который уже будет здесь постоянно дислоцироваться и э, в соответствии от той обстановки, которая будет слаживаться, конечно, реагировать на все э, чрезвычайные ситуации. Значит, э, как я и говорил, э, в дальнейшем мы будем переходить сюда на э, круглогодовой режим несения службы, то есть не только в летний период, когда люди э, находятся на пляжах, отдыхают и так дальше, и так дальше, э, будет находиться здесь обслуживанный персонал, а также и, и в зимний период, потому что весенний, летний, осенний, зимний период, очень много случаев, э, когда люди тоже требуют помощи, выходя на э, водный простор, в частности, это э, в акваторию э, Черного моря, с целью ну, рыболовли и так дальше, и так дальше. И случаются случаи, что и э, плавсредства приходят в непригодность, люди требуют э, помощи, а учитывая расстояние, которое на сегодняшний день от города Одессы до города Южного в принципе составляет порядка 40-45 километров, то понятно, что оперативность действий э, она усложняется, потому что э, э, надо время для того, чтобы потратить на транспортировку э, плавсредства, потом на его спуск, на вот и так дальше и так дальше. Это все, конечно, упрощает эту ситуацию и в считанные минуты э, обслуживающий персонал садится на плав средства и выходит к э, человеку, который требует помощи. В результате этого мы понимаем, что будет гораздо меньше у нас случаев гибели людей и также несчастных случаев на воде.